Вітаю, друзі! Ви на каналі Астролюкс. Мене звати Анастасія Великоївани з нами на зв'язку. Сьогодні Астролог Влад Рос Влади. Я вас вітаю, рада бачити! І хочу обговорити спершу з вами указ. Путіна і він про новий призов, який розпочався з 1 квітня. Триватиме він за інформацією по 15 липня, і саме за цей час в Росії планують призвати щонайменше 160 тисяч осіб. Що це означає? Всі ці розмови про перемир'я, про просісфаєр відкладаються. І на думку Кремля в них грандіозні плани на наступ, можливо, на сумщину на Дніпропетро. Что скажете вы? Ну, это все как бы фейковая информация. Вот сейчас на небе Меркурий соединяется с Нептуном. Меркурий какая-то поступающая информация. Нептун всегда иллюзии, обманы, обмани соперника, обмани еще того другого. Сейчас они типа готовят наступление в апреле, чуть ли не на Краматорск, и так далее. На изюм они хотят взять. То есть они идут в сильную переговорную позицию, потому что понимают, что в принципе сил особых нет. Пока эти, этих людей, которые 160 тысяч призывников они смогут как бы, использовать. Да? Это должно, должно пройти время, чтобы они их научили. Это не раньше, чем июль месяц, сразу могу сказать. Поэтому абсолютно уверен, что до июля месяца никакой там супер большого масштабного наступления на Украину не будет, от слова совсем. А, поэтому можно немножко расслабиться, почувствовать хорошую а, ситуацию. Ну и мы видим, что враг иногда начал делать перерыв э, в дроновой атаке по Украине, например, в ночь на 1 апреля, непонятно почему, ну, понятно, потому что уже выходит на мирный трек переговоров, не было ни одного БПЛА в воздухе Украины. Ну и сейчас их очень так мало, в принципе, становится, хотя да, сегодня, когда мы записываем эфир, ночью очень сильно тревожили Харьков, Одессу, но это уже совершенно не те ситуации, которые были раньше. Поэтому мы все-таки приходим к миру, к перемирию, я бы так сказал, не к миру, а именно к перемирию. Ну и не верьте фейковым информациям, когда Меркурий соединяется с Нептуном. Вот все сейчас, что идет, такая информация появляется, и что Россия выходит из мирных переговоров, это абсолютнейшее вранье. Хотя бы по той причине, что есть такой Кирилл Дмитриев, он летит прямо сейчас в Америку, в Белый дом и будут встречаться с Дональдом Трампом. Но наши им еще 160 тысяч мобилизованных россиян все же таки. Ну, на всякий случай. Они всегда, у них это, нету как бы стратегии, у них есть тактика. Ну, если сорвутся переговоры, если на условиях Российской Федерации не будет заключен перемирие, да, вот это, ну, тогда, значит, пойдут в атаку вот эти 160 тысяч. Но они ничего не, не дадут, дорогие друзья, чтобы хоть какой-то более-менее вменяемый город, тот же Краматорск, чтобы завоевать Российской Федерации, нужно иметь как минимум полмиллиона солдат, идущих в одном направлении. Минимум 300 тысяч. 160 новобранцев ничего им не дадут от слова совсем. Мы просто их всех обстреляем и уничтожим. Зрозуміла вас стосовно дронів можу сказати, що не знаю, можливо, десь і менше, проте у ворога нова тактика. Вони обирають кілька міст і закидають їх буквально БПЛА. Тому, друзі, вкотре нагадую вам про те, що треба донатити на збройні сили України, адже саме вони захищають наше життя. Владе, хочу запитати про ще одні розмови від українських нардепів, адже вони заявили, що в Україні будуть графіки подачі води. І все це може бути через борги. Чи правда це, і чи дійсно будуть українцям подавати воду за розкладом? Зараз посмотримо інформацію. По карте. да, дорогие дорогі друзі у меня заказувати натальну карту годовий соляр. плюс 38, 63, 524, 63, 24 по вайберу ватсапу. Всегда легко со мной, связаться. И вот конкретно значит, на поставленный вопрос нам можно всегда как бы находить ответ. У моря плачут мужчины и женщины, сидя на скале. Видимо, да, не будут хватать где-то воды, в каких-то регионах могут действительно включать. Но это не везде. Наверное, в больших городах все будет нормально. Но в каких-то регионах будет, может не хватать воды. Зрозуміла. І ще хочу запитати про Іран, адже там привели ракети в готовність після погроз Дональда Трампа щодо ядерної угоди. Чи очікувати нам війну між Сполученими Штатами Америки та Іраном в травні, наприклад? В травні іменно да? угу. ну можемо просто запитати коли, чи очікувати її загалом. Вы знаете, очень много слов, очень много дезинформации. И да, вот сейчас Трамп говорит, что он будет бомбить Иран, но в конечном итоге он к этому не придет. Вот я вижу стоп, что в самый последний момент стоп-кран сыграет в, это, вот в данной ситуации. Я не вижу, что сейчас будет что-то такое, что может уничтожить Иран или начать эту большую войну, там, бомбежку Ирана. Скорее всего, эта дезинформация максимум могут быть удары по, по хусидам. Mm -hmm. вот, вот туда они точно. Буде засилать бомбюшку далеко, штати ще ведуть зараз дискусії з Росією, зокрема про видобуток рідкоземельних російських копалень. Принаймні, це офіційна заява представника Путіна, того самого Дмитрієва. І за його словами, Москва та Вашингтон на переговорах обговорюють не тільки політичні питання, а ще й ось ту економічну співпрацю між країнами. Чи домовляться вони на таку співпрацю між собою? Сейчас посмотрим, действительно, смогут ли они это сделать. Вот Кирилл Дмитриев летит как раз в тот самый момент, и будут переговоры с Дональдом Трампом, когда Меркурий, символ переговоров, выходит из ретроградного движения в директно. Он замедляется на небе, стационарным. Будет, в общем, договориться не получится все равно. В конечном итоге американцы будут стоять на своем. А россияне на своем, короче, не получится договориться. Как бы они там не хотели, не получится, да. Але ж подейкують ще про зустріч Дональда Трампа і Путіна більше того в Білому домі. Нещодавно заявила, що Трамп дуже сильно розчарований лідерами обидвох сторін України та Росії, тобто Зеленським і Путіним. Також в травні Трамп може відвідати Саудівську Аравію, і ось там можлива зустріч з російським президентом чи ні. Смотрите, если они встретятся в мае, а все идет к тому, что они встретятся в мае, я вам всегда говорил, что в мае, особенно вблизи 5.05.2025, настанет перемирие. Дорогие друзья, мой прогноз, в отличие от лысой Ванги, всегда сбудется. И я продолжаю на нем настаивать. Потому что точно в мае месяце, когда Дональд Трамп прилетит в Ириад, туда прилетит двойник Путина, Лили Путин, да, дорогие друзья. Поэтому встреча состоится, и как только она состоится, точно начнется перемирие. Вот и нам теперь точно нужно понимать, когда они встретятся. И очень важна вот такая вот информация. Ну и параллельно хочу сказать, что инсайд э, для вас, что встреча примерно назначена на самые первые числа мая в Ириаде. А поэтому наша Верховная Рада подготавливает заседание 5, дорогие друзья, 05 -го 2025 года о том, чтобы скосовать военное положение. Угу. Поэтому, дорогие друзья, угу. я, я, всегда говорю правду, и вот 5 -е, 05 -е, 25 это будет что-то неимоверное для нашей страны. Короче, все примкнем к экранам телевизоров 5 -го, 05 -го, 25 -го. Ну але поки що Дональд Трамп е погрожує нам, якщо ми раптом вийдемо з угоди про рідкоземельні метали. Е натомість стосовно Путіна таких дій він не вчиняє, що повинно статися в Україні, аби Трамп притиснув нарешті Путіна, і той не знаю, погодився на перемир'я, перестав закидувати Україну дронами. Ну, самое главное, что готовятся санкции из АДА против Российской Федерации. Uh -huh. Значит, есть такая, такая, такая дата, 20 апреля. Это время че? Вот. Если не будет, как бы поступок, как украинскую мову, а, с, значит, со стороны российской Федерации, то все после 20 апреля, апреля включаются санкции против двух самых больших нефтеносных компаний. Это прежде всего еще не было никаких санкций к Сиднефти, дорогие друзья, и не было к Лукоеву, а это более 50% экспорта нефти из российской Федерации. Поэтому мы должны понимать, что это может быть внедрено. А, ну и самое главное, что будут внесены санкции против тех стран, которые будут торговать с, Россией нефтью. Это Китай, Индия, и там мы уже даже услышали 500% мыта. Да? Вот, поэтому... Не, ну загнан, загнан в угол, крыса загнанная в угол в год мыши, крысы, или в год змеи, которые поедают крысы, мыши. Вот поэтому крысу все-таки поставят на место, крыса будет уничтожена. Никакого Лили Путина до конца года я не вижу. Я вообще уверен, что его убьют. Поэтому Зеленский уже откровенно говорит, что эта сволочь скоро помрет. Ну, а если это будет касаться дела рук Буданова, так вообще вся хвала нашей контрразведки и нашей разведки. Поэтому у меня очень оптимистическое настроение. Все равно в конечном итоге в 100 дней Трампа должна разрешиться эта дилемма, проблема. И она, дорогие друзья, так, так или иначе, не мытьем, так катанем, все-таки будет разрешена. Уверен в мае месяце нас ждет перемирие. Мене ще цікавить влади, які саме зараз стосунки у Трампа з Ілоном Маском. А, чи прибере він мільярдера з Білого дому? Пока еще нет, дорогие друзья. Я всегда говорил, что около двух лет они будут вместе, а потом разбежу, разбегаться будут. Потому что цикл Марса, а у Дональда Трампа восходящий Марс – Значит, у нас Илон Маск вообще бредит о Марсе, вот, цикл его около двух лет их совместного сотрудничества. Поэтому всего лишь навсего сейчас будет лишь, как это, компания Dodgers, или как она там называется, uh -huh. просто она перестанет увольнять всех подряд людей, причем хороших, нормальных, структурированных, значит, в страну США ну, в общем, да, все. Ну, как бы увольнение закончится безосновательно. А так Илон Маск, как самый богатый человек значит, в окружении Дональда Трампа, конечно, останется, Дональд Трамп всегда окружает себя самими могущественными, самыми богатыми людьми вокруг себя в Америке. Не, не может он пойти, хотя он, он с радостью бы уже ответил, это Илона Маска, и, хоть, чуть, особенно после слов его сына, что он не, не настоящий президент, mm -hmm. но он не может пойти и терпит Илона Маска по одной причине, у того слишком много денег и влияния. А ви раніше сказали, що в 2025 році можливе скасування військового стану в Україні. А чи зможуть чоловіки цього року виїздити за кордон? Ну, розумієте, п'ятого п'ятого, двадцять я даже даю більше 50%, що штука. Це... будет скасывание военного стана. Но у нас будет надзвичайный стан, что не даст возможности все равно выезжать uh -huh. uh -huh. мужчинам-украинцам за рубеж. Понимаете, в чем дело. Ну, облегчение очень большое сейчас происходит за границей. И теперь не, не обязательно человеку, который находится за границей, получать украинский паспорт и вписываться там в резерв плюс, там, или пол, показывать военно-учетные учет, документы. И видим такое очень большое ослабление Видимо, а если такое ослабление буквально с сегодняшнего дня произошло, видимо, готовят, что отмену военного стана уже 2000 5 5 25 как я вам всегда говорил, дорогие друзья, я всегда говорю, либо 25-го, но 5-го, 25-го, либо 5-го. 25-25. И Верховная Рада, скорее всего, отменит. Значит, военное положение ведет некое другое, надзвучайное, может, как-то оно будет по-разному интерпретировано, ну, что откроет дорогу к перевыборам президента и Верховной Рады. Зрозуміло вас. Мені не ще цікавить доля Донецької області. Що ви можете сказати з цього приводу? Чи дістанеться вона повністю ворогу, або воєнним шляхом, або в рамках домовленостей між нашими країнами? Що буде з Донеччиною? Зеленський просто так не здасть. Ні Краматорськ, ні Славянськ. Але враг зараз піде саме на Константиновку, на Краматорськ. Очень много ділянка, це заходять Купенськ. чтобы окружать эту агломерацию, Краматорск, Славянск. А это как бы последние их бои. Они сейчас выдвигают все свои силы именно туда. Поэтому в апреле их надо сдержать просто в этом направлении, перебрасывать какие-то войска именно, в, может быть, да, от Покровска, да, где прекрасно себя проявляют, Дропатой, да, может, чтобы он не переориентировал и был главнокомандующим именно направления. Там есть Лиман, который хотят они захватить также в Харьковской области. А Купинск, ну, я думаю, Дропатова надо на этот фронт отправить. Потому что он выдающийся военачальник, мне кажется, даже лучше, чем заложный. И нужно, чтобы он руководил всем фротом. мне так кажется. Да. Друзі, тут знову ж таки принагідно нагадаю, що наші донати наближають той час, коли настане мир в нашій країні. Тому друзі, донатимо для наших захисників та захисниць їм ця допомога дуже важлива, і це наш священний обов'язок, так ми мовити. А влади, у вас хочу запитати стосовно обстрілів в найближчий тиждень по Україні, чи плануються вони саме ракетні? Вот сейчас посмотрим в Хараре. Вот в Харарной карте я своим клиентам всегда смотрю конкретно поставленный вопрос, что может ожидать на конкретно поставленные ответы. И у меня вот постоянно заказывают и натальные карты, годовые соляры, гороскоп переезда, в какой стране обосноваться или профессиональное предназначение. Вот. А в данной ситуации м -м -м, двое в телепатической связи на большом расстоянии. Значит, не будет никаких ракет, Угу. Просто будем смотреть, там, они там будут наблюдать. То есть максимум дроны, и то не в том количестве, они уже будут лететь, эти всякие шахеты, что летели раньше. Все-таки подготавливаются люди к тому, что будет морское перемирие и воздушное перемирие, и не бить по энергетическим объектам друг друга. Заметьте, дорогие друзья, мы уже почти неделю не бьем по энергетическим объектам России. Мы так. Что-то закулисное там происходит, не ведая нам, не угу. думая нам. Чекаємо, чекаємо остаточного припинення вогню. Дуже сподіваємося на це. Бо хочеться, аби українське життя були в безпеці. На останок влада, хочу запитати у вас про майбутнє України. Яким ви бачите його в найближчі три роки? Ну я бачу, що Україна вейде в Євросоюз після смерті Лілі Путіна і всяких патрушевих ухода власті ужасної, значить, ФСБської КГБської власті. Да, ми в НАТО, дорогі друзі. Будут очень обширные, масштабные инвестиции в нашу страну, особенно самые масштабные пойдут после того, как мы войдем в Евросоюз, это примерно 29-й, с крайней первая, 1, 1 января 2030 -го года. Uh -huh. И Украина превратится в Швейцарию, в Восточную Европу. Она такая же будет богатая и сильная, и мощная в финансовом плане. Объясню вам почему. Швейцария под знаком Тельца, Игры реально связаны с ним. Украина тоже под знаком Тельца, под знаком денег. Поэтому самая значит, богатая страна в Восточной Европе во второй половине 21 века будет, дорогие друзья, не Польша, не Чехия, не Венгрия, не Словакия, а именно Украина. Я вам хочу сказать больше. Будет такой период, когда все соседние области, которые сейчас входят в Российскую Федерацию, захотят присоединиться к нам и войти в Евросоюз. После того, как Российская Федерация развалится, потому что она не проглотила Украину, она, им, она подавилась Украиной, поэтому сама развалится скоро. Так заканчивались все мировые войны. Первая мировая война, где Османская империя развалилась, Австро-Венгерская развалилась империя. Вторая мировая война мировая война, Великобритания развалилась, вся ее империя рухнула абсолютно, да, французы потеряли колонии. То же самое сейчас произойдет после поражения Российской Федерации значит, в войне против Украины. Не смогли нас проглотить, ну, значит, подохните сами. Хочеться сказати амінь після цих ваших слів. Будемо на це розраховувати. Дякую вам, влада, за цю розмову, за відповіді на мої питання від вас, друзі, як завжди. Ми сильно чекаємо вподобайок під цим випуском, коментарів. Пишіть, не соромтеся. Також підписуйтесь на цей канал, якщо досі цього не зробили. На канал нашого гостя. Всі лінки будуть в описі до цього відео. Звісно, тисніть на дзвіночок, аби не пропустити свіжі випуски і бережіть себе та донатьте на ЗСУ. Побачимось.